Костер и муравьи. Я бросил в костер гнилое бревнышко. Не досмотрел, что изнутри оно густо населено муравьями. Затрещало бревно, вывалили муравьи и в отчаянии забегали поверху и корежились, сгорая в пламени. Я зацепил бревнышко и откатил его на край. Теперь муравьи многие спасались, бежали на песок, на сосновые иглы. Но странно, они не убегали от костра. Едва преодолев свой ужас, они заворачивали, кружились, и какая-то сила влекла их назад к покинутой родине. И были многие такие, кто опять взбегали на горящее бревнышко, метались по нему и погибали там.